Пойду я там уже скопирую. Че? Список шафран. Ну что, Роман? Че? Ничего, пока ничего. Че? Какие водные? А? Че? Какие водные? Смотря насчет чего. Еще нужна техника. Техника пока не нужна, нужен эти 4 биотуалета. Сюда? Сюда, да. Пусть меня орет, я скажу, куда их поставить. Кому? Земцову? Да. Наш, мы свой ведем на всякий случай, пусть будет у нас, он не помешает. Я имею в виду, мы с вами заседаем. Нет, они сейчас в областной будут проводить. Здесь, да? Да, да. То есть мы не нужны? Ну, Володь, мы Земцову 4 туалета попросим. один самосвал, чтобы не было там плечом. Не простаивал самосвал, Я же сразу сказал. когда буду возить мусор. Там явно еще есть. Да.